Привет! Я сейчас нахожусь опять же в городе Инза. Сегодня мой последний день отпуска, 8 мая. Завтра я уже, точнее даже уже сегодня в ночь у меня поезд. Поэтому решил еще разок выбраться в лес, посмотреть, как пробуждается природа, отдохнуть перед городом, что называется, набраться еще побольше сил на природе. Листья уже заметно, особенно березы, становится больше. Вот. Температура, конечно, сегодня 10 градусов 15 где-то. Вот. Погодка немножко подкачала. В прошлом году, кстати, в это время уже цвела черемуха вовсю. Листья уже были довольно-таки большие, поэтому в этом году можно сделать вывод, что весна немножко запоздалая такая. Вот. Сейчас, собственно, я выехал на юго-восток от города на велосипеде потихонечку по лесной дороге пробираюсь. Вот. Хочу посмотреть старую дорогу, которой мы в детстве с дедом ездили на речку. Не знаю, возможно, сейчас ее уже нет, но хотя бы, может быть, осталась какая-то тропка, которая позволит мне добраться до реки совершенно в другом месте. Лес пока такой вот светлый, солнце проходит очень много через маленькие листики. Ближе к лету, конечно, здесь станет немного потемнее, но тем не менее, из-за того, что лес смешанный, и сосны, и березы, и другие деревья здесь встречаются, то лес все равно довольно-таки светлый по сравнению там с осиновыми, дубовыми лесами. И пока вот такая вот дорожка ровненькая идет, которой очень удобно ехать. Вот плавно переходит из смешанного леса, такой больше сосновый. Сильно я не гоню, может быть, что-то интересное попадется. Кругом уже вовсю медуница цветет. Так, вот теперь развилка, куда ехать, непонятно. В принципе, можно проверить обе дороги. Да, давно я не был в этих краях. Сейчас шел, нашел вот такую просеку. Походу, либо вырубка была раньше, либо еще что-то. Вот, не совсем понятно, где я на самом деле сейчас. Птица какая-то. Зяблик, что ли, самка. Свет отражает, не очень хорошо видно. Ну, вот такие следы оставляет, сами знаете кто. Под глубокий острый нос, длинный острый нос точнее. Там выше еще одна дырка. Видимо, какие-то вкусности здесь для дятлов были. Я смотрю, тут для них вообще прям очень много пищи. Вон дерево сухое. Там он дальше тоже сушняк стоит, вообще весь раздолбали. Так, а вот это я точно буду рисовать. Только, конечно, не сейчас. Но дома обязательно попробую. Вот этот вот пенек, сейчас я его сфотографирую и сниму. Не знаю, почему-то он мне так приглянулся, прям вообще. И прям очень здорово можно такой рисунок сделать. Только вот этого дерева. Тут вообще, походу, была старая вырубка. Тропа моя вообще затерялась вот в этих вот буераках всех. Либо сейчас назад возвращаться. Сейчас попробую еще пройти чуть-чуть вперед. Может быть, там дальше все-таки тропа идет. Вот. Либо возвращаться назад. Я пошел по правой дороге. И возвращаться, стартовать уже по левой. Вот такой вот чистенький
Сосновый бор. Хотя где-то вон березки встречаются. Дуница растет даже вот рядом со мной. Причем здесь она чуть выше, может быть даже вид другой. Да так в основном все то же самое. Отодвинул бревно, сразу куча жуков полезла. Вот один из них остался. Остальные разбежались. Это маленькая вороночка, беляночка горошковая. Очень просто ее определить. Прям такие нежные маленькие крылья. На кончиках темные черные пятна такие. Вообще отличается от всех таких белых капустниц, там репниц, таким нежным тельцем. Прям буквально ее возьмешь пальцами, очень легко нечаянно раздавить. Снова целая полянка вот этих вот синеньких цветов. Так я пока и не определил, что это за цветы. Ну, кстати, капустница, лимонница. Нектар пьет. О, меня походу услышала. Сразу так замерла. Поискал пока в интернете по изображению, что-то этого цветка пока тоже не нашел. Но если что, можно прям в определителях профессиональных посмотреть. Просто если уж мы художники, то должны знать вообще, что рисуем, а не как там обычно некоторые нарисуют что-то, непонятно что там, подписывают цветочек или птичка. Вот это не совсем профессионально. Если уж рисуем что-то, да, то нужно иметь представление, что это мы рисуем. Если цветок, то хотя бы там род, семейство его. Это если, конечно, кто-то заинтересован реально в такой, как бы, в научной ценности рисунка, достоверности его. Вот. Это если, например, преследуется цель чисто декоративная, там, без названия, да, то есть, например, итоговому покупателю или потребителю вашего рисунка, там, творчества, совершенно не обязательно знать, что вы нарисовали, а главное, что это выглядит красиво, эстетично, ну, тогда это другой разговор. Ладно, оставлю бабочку в покое, пусть кушает. В общем, тропа моя потерялась полностью. Дошел я вот до такого оврага. Шикарное место открывается, конечно. Вот уровень вот такой. То есть сейчас держу камеру ровно на уровне глаз. Вот туда вниз уходит гора. Даже прострел издалека виднеется. Повсюду цветы сейчас эти растут. Даже в центре леса.
Забавная, кстати, мушка. Не помню, как ее называют точно. С таким длинным носом. Подвижный очень. Как колибри. Вот вышел на такую старенькую спаханную гряду. Думаю, куда-то она меня в любом случае выведет. Либо к дороге, либо напрямую к реке. Жалко, но старая тропа, походу, полностью исчезла, заросла. Вот поэтому напрямую к реке. Это вот в ту сторону, куда-то в сторону оврага. Я помню, вроде там нужно было спускаться раньше. Сейчас уже только через лес можно пробираться. Ну, попробую сейчас вот выйти с этой стороны. С зимы вот такие вот красные ягоды висят. Похожие на барбарис. Хотя, может, это и есть барбарис, кто знает. Там их издалека заметно. Еще зелени не так много, а они ярко такие красные. Не знаю, что это за ягоды. Не пробовал. Запах у них как вот такой клюквы. Прям чисто клюквой пахнет. Даже сок выделяется красненький. Снова траурница мне попалась. Красивая бабочка. Но в последнее время почему-то встречается довольно-таки редко. Те же самые махаоны, подолирии, которые сейчас занесены в Красную книгу, встречаются прямо на каждом шагу. Ну, не в это время, конечно, да, там чуть попозже, в июне где-то. Хотя их можно и в июле, в августе иногда встретить. А вот траурницу бывает только в основном весной видно. И то очень редко, не каждый год я их вижу. А здесь вот аж прямо весной уже 2 штуки. 2 экземпляра. Попробую поближе подобраться. Красавица. Все, улетела. Лимонница. Самая обычная наша российская бабочка. Очень интересное явление. Уж посреди леса. Болота, реки рядом нет. Тем не менее, в середине прям смешанного леса. Довольно-таки сухая местность, но вот, пожалуйста, ползает молоденький уж. Может, заблудился. Блин, вообще жесть, тропа, конечно, вывела меня вот к такому огромному оврагу, в котором растет лес. То есть вот если держать камеру ровно, то мне вон туда. Причем опять с велосипедом корячиться через деревья. Еще неизвестно, куда я выйду. Блин, надо было все-таки убирать левую дорогу. Обратно возвращаться уже далеко. Пусть хоть живой. Тут что-то стоит, даже не шевельнется. Вообще не боится. Первый раз таких вижу. Обычно удирают сразу же. Этот нет, этот стоит. Может, людей никогда не видел.
А нет, вот напрягся. Типа кобра. Изображает, что сейчас, мол, я такой крутой, укушу. Может, еще шипеть начнет, как кобра. Причем не нападает ведь. Буквально полметра. Ничего себе сдирает. Задумался. Ну, куда дальше? О, не знаю, вам слышно или нет на камеру. Начал шипеть наконец-то. Типа изображает очень крутую ядовитую змею. Раскрывает желтые свои пятна. Начинает как гадюка вертеться и шипеть. Сам маленький, буквально с мою ногу. Ох, даже бросаться начинает, смотрите. Ведь знает же, что не сможет укусить, зубки-то маленькие. Все равно бросается. Нравится ему бойзинок мой. Ладно, оставим в покое. Пусть дальше себе шагает. Да, интересно встретить такую живность прям таки в середине леса. Ох, как не хочется туда вниз слезать. Но если назад идти, кучу времени потрачу зря. Ладно, попробую спуститься. Ну что же, я спустился вниз во враг. Кругом растут такие мелкие деревья. Блин, с ними так, через них точнее так тяжело пробираться с велосипедом. Вот, а спустился я вон с той горы. Не знаю, тут сквозь ветки плохо видно уже. Довольно-таки много здесь прошел. Вот. Ну, вроде бы там дальше что-то лес редеет. Может быть, даже дорога какая-нибудь есть. Я, конечно, на это надеюсь. А может быть, даже уже до реки недалеко осталось. Что удивительно, в таком смешном лесу также попадаются клещи. Уже пару штук себя скинул. Что-то с каждым годом их реально становится все больше и больше. У меня прям напасть какая-то. Пожалуй, надо травить их прям, как вот раньше. От тутого шелкопряда самолетами летали, травили. Вот, вроде помогло. Вот то же самое надо что-то придумать, скорее всего, от клещей. Потому что реально уже никуда нельзя выйти. Единственное, что только, по-моему, в сосновом лесу. Они отсутствуют. Их я ни разу не встречал там. Вот. Но вот в смешанном лесу, по крайней мере, они есть. Не так, конечно, много, как на сухой траве вдоль реки. Но, тем не менее, тоже есть. Пробираясь вот в таких зарослях, наткнулся на кусочки меха. Кусочки меха и похожий козий кал такой. Ну, скорее всего, это косуля.
Скорее всего, косуля отдыхала. А может быть, зимний мех выщипывала, фиг его знает. Да, в таких местах-то, блин, хрен пролезешь. Не знаю, как здесь животные бегают. Наконец-то я куда-то добрел. Вон там вдалеке виднеется вода. Не то болото, не то река уже. Вот. И при этом звук лягушек, кваканье лягушек слышно. Вот. Поэтому я все-таки шел в нужном направлении, вот, и не прогадал. Тут, кстати, очень старенькие сосны. Прям видно, что лес давно не рубили, так как постоянно где-то видишь вырубки происходят, а здесь вот прям вот такие иногда сосны встречаются, что прям не обхватишь. Очень такие здоровые и высокие. Вот, ну все, я сейчас тогда двигаю к воде, посмотрим, куда я там вышел. Углокрыльница. Что-то она здесь пугливая какая-то. Если заметите, у нее на задней стороне крыльев буква С такая. Или буквы С, точнее не С, а С. Беленькая. Поэтому называют ее углокрыльница С белая. Любят они вот такие вот полянки лесные. Да и вообще довольно-таки часто встречающаяся бабочка. Но в основном встречается, конечно, в лесу. Иногда на даче залетает. Греет крылышки на солнце. Добрался я все-таки. Я думаю, по голосам лягушек сразу понятно, что рядышком болото, точнее река. За рекой отсюда вот видны болота. Там очень хорошо берет щука. Но чтобы до них добраться, нужно переходить реку. Кстати, здесь обалденно просто чистый лес. Хоть в футбол гоняй. Очень маленькая травка зелененькая появляется, высокие сосны. Прям воздух прямо, особенно рядом с рекой, да еще сосновый лес. Вот, прям самое то. Вот те заросли, из которых я вылез. Там все навалено, повалено, мелкие поросли, прям вообще тяжело с велосипедом пробираться. А здесь прям такой чистенький лес. Здесь начинается река. Отсюда видно болото. Ну, как лягушки заливаются, я надеюсь, на камеру будет слышно. Сейчас попробую поближе подобраться. Вот сама река. Река Инза. Здесь она тоже какая-то прям тихая и спокойная. Никогда бы не подумал, что здесь река. А вот прям рядом с ней, вот буквально перейти, там уже болото находится.
Здесь вот лес, с которого я выбрался. Вон сосны величественные наши стоят. Русские просторы. Вот здесь гряда, я так понимаю, противопожарная. Хотя раньше здесь была хорошая дорога. Наверное, лет 15 тому назад, может даже 20. Вот. Ну, хотелось бы, конечно, попасть на те болота. Блин, это надо было вести с собой болотники. Потому что вода леденющая сейчас. Как-то переходить не очень хочется. Так, попробовать забраться, что ли, внутрь. Смотреть, что там есть. Всегда вот летом потом здесь будет уже, наверное, не продраться через крапиву. Вот она. Наша речушка спокойная, тихая. Да, и глубина здесь, походу, неплохая. В отличие от тех мест, где я был раньше. Трава, в отличие от поля, которое рядом с городом, здесь, наверное, раза в 2 или в 3 выше, зеленее, ярче. Здесь вообще такая полянка, прям летом сюда можно попробовать наведаться, посмотреть, если, конечно, будет у меня отпуск. Такие вот сосны растут рядом. Ну, рыба плавает. Песочник, скорее всего. Блин, метров 200 протопал. Вдоль реки нашел выход старой тропы, которую я искал. Вот он выход. Старенькая заросшая тропка, но все-таки она есть. Конечно, можно рискнуть повторить путь обратно по ней. Но как бы опять не упереться в лес. Топать по той непроходимке, только теперь уже в гору. Пожалуй, все-таки я, наверное, стартану вот по этой дорожке вдоль реки, так как точно знаю, что там должна уже будет быть нормальная проселочная дорога к дому. Забрался немножко в лес и качу вдоль реки вот по такой прям очень хорошей дороге лесной. Буквально вся дорога в этих иголках мягких. Ехать очень приятно, на велосипеде мягко. Вот. Навстречу прям свежий воздух такой сосновый. Ну и вот я уезжаю уже к границе леса. Оттуда направляю свои колеса к дому. Дальше вон там леса уже видно. Еще более густые, непроходимые, чем те, в которых я побывал на этих майских праздниках. Все, вот она, граница леса. Вот здесь в кустах река проходит, а вон там уже леса, леса и сплошные леса.
Иногда вот можно встретить вот таких представителей леса. Особенно, когда они не видят тебя и занимаются там своей какой-то деятельностью. Довольно-таки забавно наблюдать за ними. При этом, если я сейчас подойду, начнет фыркать, свернется в клубок, уже не так интересно. Блин, поближе бы. Ну вот, услышал меня издалека, все, свернулся. Резко свернулся в клубок. Один только глаз торчит, подглядывает. Что это он делает? Типа спрятался. В общем, еж ушел, а я двигаюсь дальше. Вот такие вот интересности бегают иногда здесь. Не могу не проехать мимо и не заснять. Вот это один из самых, по крайней мере, больших диатомитовых карьеров в мире. По крайней мере, мне так рассказывали. Якобы всего было как бы два таких крупнейших в Китае диатомитовый карьер, и вот у нас здесь в Индии. Вот, но вроде как после какое-то время спустя в Китае завод закрылся, вот, а у нас до сих пор функционирует. Здесь, наверное, шум слышен, как завод далеко в той стороне работает. Вот его отстроили заново. Вот, а здесь вот карьер остался, добывает для строительных нужд, кирпич делать и прочее. Вот такая вот глина, по сути остатки моря, когда-то бывшего здесь. Здесь раньше находились аммониты, белемниты, остатки таких морских, в общем, обитателей. Вот здесь уже все разрыли, половина заросло. Ну вот, я смотрю, возобновляет раскопки. Вот этого дыры, по-моему, не было раньше. Значит, заново начали копать. Вот этот карьер далеко, туда уходит техника, еще вон там какая-то стоит. Раньше вон там было огромное озеро. Тоже такое диатомитовое озеро. Желтоватого цвета, естественно, безжизненное. Вот такая вот долина большая. И все это в диатомите. Так, ну а я, собственно, уже собираюсь двигать домой. У меня здесь уже буквально вот дорога выходит к городу. И буквально там недалеко до дома. Вот, так что снимать я уже больше сегодня не буду. Запасайтесь репеллентами, альбомами, красками, карандашами. К чему душа лежит. Выбирайтесь на природу.
Набирайтесь здоровья, наслаждайтесь вот этой весенней природой. Ну все, всем пока, до встречи.